Отец я поздравляю вас с днем рождения. Богодится дело за дети, благодатная Господь с тобой благословлены ты уже и больше пошли. Я куспаса задела лиситушны. С днем рождения, я вас, с днем рождения, я вас, с днем рождения, с днем рождения, Поздравляем поздравляемся! Отец Варлам, поздравляю вас с днем, с днем рождения. Желаю вам счастья, здоровья, милости. Чтобы вы были всегда счастливы. Отец Варлам, желаю вам счастья, здоровья, чтобы вы были крепкие. Ости, эм, вы Сейчас, милости не Когда Богу мы молимся Славя державу свою Рукою своей С рождения. Желаю вам мудрости, счастья, здоровья, терпения, всего самого лучшего, чтобы вы всегда оставались таким же добрым, щедрым и многое благое лето. Желаем вам снова здоровья, счастья, любови. Мы любим вас. Ты кому спешишь, как очередь, дом, Кто делает мнение, напои чайком. Вспомнится так, что однажды сразу в рост твоя Это батюшка, наш батюшка, наш родной любимый батюшка. Если заболеешь, то придет к тебе в жаркий день июля, В я январе, кто всегда утешит и веки простит. С радостью великой Не так причастит Это батюшка Наш батюшка Наш родной батюшка, наш батюшка, наш родной любимый батюшка, кто тебе подскажет правильный ответ, что в жизни трудно избежать всех бед, кто тебя научит правду говорить, всей душой, всем сердцем Господа любить. Батюшка. Вітаю, отче Варлам! вклоняюсь до землі, я вам, побувавши на Волині, таку красу побачив нині, а ви зростали в тій красі, вмивались в ранішній Росі, зросли кремезною, як той дуб, вітер гладив рудий чуб. Знаю за нас, Щоб було кругом гаразд в Кирилівській монастирі. І на всі, усій землі. Далеко я від того краю, голи на зборах забиваю. От такі пишу вірші для вас від щирої душі. Дорогий нам в серці, отець Варлам, від цієї нашої громади, парафії, від мене особисто, від наших Орисів, від Степанівни, від наших друзів, що соборно служимо зараз. Вас вітаємо. Саме привітаємо вас із Днем народження. Бажаємо здоров'я, радості, утіхи. Щоб ніколи не знали ні біди, ні гора, завжди були такі поважені, любими, як ви є до всього часу. Ми вас поважаємо як рідного батька, як друга. І разом із тим бажаємо, щоб багато-багато років Господь вас наділив І саме роками злагоди, миру, саме любові і від ваших парафіян, від ваших друзів, оточуючих і від нас. Саме Хай Господь подає многі благі літа, усі зараз. На этом соборе мы выпиваем за это и желаем, чтобы вам там і и были вы здоровы.